Если бы я не видел этих сверхспособностей, пошел ли бы я по этому пути? Наверное, нет. Наверное, если бы я не увидел вот эти все сверхспособности, наверное, бы я в какой-то момент тоже остановился. То есть, скорее всего, они нужны. Они нужны, потому что ты как бы к ним идешь, и параллельно то, что ты уже зарабатываешь параллельно, оно тебе становится прямо, знаешь, очень таким большим подспорьем к этому делу. Сверхспособности, даже ситхи, да, скажем так, которые мы видим, левитация и так далее, оно мотивирует, но то, что на самом деле открывается, когда ты умеешь владеть энергией своей, когда ты все видишь, чувствуешь, понимаешь, что происходит, и можешь влиять на себя, на других, на события, это не сравнится вообще ни с чем.